Здравствуйте! В диалоге с жизнью важны не ее вопросы, а наши ответы. Так говорила Марина Цветаева. Ответы нашей сегодняшней героини без сомнения будут нам очень интересны, потому что она уже очень долго живет в Америке. Ее зовут Лена Дайст. Лена, здравствуйте! В связи с этим у меня сразу вот такой вопрос. Скажите, а вы стопроцентная американка? Я думаю, что я на 80% уже американка. Да. А из чего складывается вот это ощущение? Ну вот если у меня забрать все русское, русскую еду, русские магазины, куда я тоже езжу, покупаю еду, русскую музыку, русское радио, которое я постоянно слушаю, то я смогу жить. Если я не буду общаться на русском языке, я не буду иметь русских друзей, я смогу жить. Я думаю, что это будет тяжело, но я смогу. Есть у нас русские, у нас есть даже в друзьях такие люди, которые без русской культуры не могут жить. То есть у них дома русский язык — это первый язык, поэтому их английский язык, в общем-то, очень слабый. И на профессиональном уровне это, в профессиональной жизни это отражается. Но вот они празднуют русские праздники, они живут по-русски, они готовят русскую еду чаще, чем американскую. Они ходят в русские магазины, они ходят на русские праздники. Вот у нас на Рождество, Новый год отмечаются, другие какие-то праздники. Встречи, они туда ходят. И если у них вот забрать это, я думаю, что они не смогут жить. Я думаю, что я смогу жить чисто на американской культуре, традициях, потому что уже почти 13 лет. Думаю, что это. Скажите, у вас были моменты, когда вы чувствовали себя некомфортно? Вначале это было, конечно, потому что я уже приехала туда, когда мне было 30. Это уже был сформировавшийся человек, сформировавшаяся личность, устои. И то, что, например, такой пример, когда тебя спрашивают, там не надо из-за вежливости отказываться, потому что второй раз не предложат. Я думаю, что у нас в России, то есть как бы говорят, тебе же хорошо, тебе же должно понравиться, то есть, возьми, там что-то как-то вот такое навеливающий, может быть, даже тон, а там, человек не хочет чего приставать. То есть вот такие, наверное, моменты, что надо вот говорить то, что тебе нужно, не ожидать людей, что они будут угадывать там. Может быть, это то, что вот я в семье такой родилась, может быть, то, что мое окружение такое было, что более заботливое, что как бы немножко так, что возьми, это тебе же хорошо, или там, попей, покушай, попробуй, там что-то такое предлагают. А там это все добровольно. Если ты хочешь что-то, ты спроси. То есть настолько это упрощенное, то есть укорачивает общение. Я думаю, что я не знаю, как я ответила на этот вопрос, но вначале, наверное, у меня вот этот барьер был, то, что нужно было менталитет вот этот вот быстрой жизни, что вот именно как оно есть, так и говори. Если тебе нравится, хорошо, если нет, то нет. То есть ответ твой принимается буквально. Я думаю, что это вот первое, с чем я, наверное, столкнулась, когда приехала, то, что менталитеты наши очень, конечно, разные, но вот этот вот, наверное, был первый такой барьер. Сейчас, когда вы приезжаете, что вас раздражает? Ой, я русский человек, и поскольку я была учителем почти 10 лет, я, наверное, никогда к этому не могла примириться, но, наверное, свыкалась, наверное, хамство. Как люди относятся друг к другу настолько не по-доброму. И вот даже я, когда летела сейчас через Москву, у меня была такая ситуация, что там самолет опаздывал, и мне нужна была помощь в Шереметьево. И я просто не знала Шереметьево, никогда там не была. И я просила стюардесс, я просила кто-то, чтобы мне помог, потому что у меня времени было очень ограничено, и, в общем-то, по вине Аэрофлота. И мне никто из них не хотел помочь. А вот обычные люди, которые со мной ехали, они бежали со мной, помогали мне, там вещи мои вытаскивали, бежали меня, то есть помогали. Я думаю, что вот такое, если сравнить, то в Америке все
люди, которые работают на социальной сфере, такой, что вот соприкасаются вот с клиентами в какой-то мере, они просто обязательно должны быть именно вот добродушными, понимающими, это обязательно. А вот это вот такое хамство, вот мы звонили, интернет устанавливали, и нам тоже там нахамили, за что, почему, так и не понимаю. То есть вот такое на человеческом уровне для меня это непонятно, потому что, в общем-то, Россия должна быть, ну, спокон веков добрая, понимающая, терпеливая ко всему. То есть вот это, наверное, самое такое резко бросается, то, что вот хамство на таком людском общении, на таком уровне. Мне интересно, вот чем отличается американская кухня? Есть ли вообще такое понятие? Ну, это интересный вопрос, потому что питание — это такой большой пласт в американской жизни, хотя, как ни странно, в Америке есть итальянская кухня, рестораны, японские, китайские, французские, русские, какие угодно. Американской-то нет. Американской кухни как таковой вообще нет. И я даже спрашиваю их, как так? Ну, они говорят, ну да, вот гамбургеры в этих Макдональдсах вроде бы как то, что прославило Америку. А с другой стороны, что в принципе действительно вот это традиционная День Благодарения, пища, которая ветчина, это там клюквенный соус, пюре, что там еще происходит, подливка специальная, вот этот стаффин, он делается как-то специально, это вот чисто такое американское, но в принципе как таковое, вот американская еда, это, наверное, вот смесь вот всех этих, как сама Америка, это смесь всех национальностей. Когда человека встречаешь, всегда спрашивают, а ты корнями откуда? То есть все откуда-то приехали сейчас, бабушки, дедушки, мамы, папы, либо сам человек, либо потому что он выглядит так, либо потому что у него фамилия интересная, либо потому что акцент все еще сильный. Но вот еда-то, я так думаю, что американцы очень разбалованы, потому что настолько много ресторанов, и в принципе и по бизнесу, и по даже вот с друзьями встретиться. То есть оно приятнее пойти, и, то есть выбрать ресторан, там, позвонить, зарезервировать и встретиться. Но я так думаю, что Америка, она адаптирует вот эти все разные кухни, то есть и очень много передач по телевизору, которые как готовить итальянскую, как готовить вот испанскую, немецкую еду. То есть я так думаю, что там вот такая смесь. И люди готовят и не готовят. Я думаю, что не часто. Это, ну, есть такие гурманы, которые прям обожают готовить, они готовят. А вообще скорость жизни такая, что оно легче как бы заехать и где-то покушать, либо что-то уже полуприготовленное приготовить. Я думаю, что большая часть американцев, они именно вот стараются сэкономить время, потому что время — деньги для всех. Мы готовим. Мы когда встречаемся с русским, там обязательно оливье, хотя оливье, мы пока покупаем оливье, там все уже нарезано, все сделано, там нет майонеза и мяса. То есть мы добавляем, и все равно это уже полуприготовленное. Вот ведь. Даже в русских магазинах там салаты, все набирают, и уже как бы, ну там, конечно, там нарежут колбаску, нарежут там сырчик, а в принципе вот это вот что там с нуля, чтобы готовить, это редко кто готовит. У нас есть такие люди, мы к ним очень любим в гости ходить. Я сужу по жизни в Америке, по фильмам, книгам. Так вот, героиня фильма «Интердевочка» говорила, что не принято ходить к соседям за солью и спичками. Это действительно так? Я думаю, что это вот отношения, какие выстроишь с соседями, потому что у меня вот были отношения с соседями предыдущие, такие теплые, мы там барбекю устраивали, они, ну, не просили вот этого, но в принципе, если бы они попросили, я бы ничего страшного, потому что когда они переезжали, у меня какие-то коробки брали, я помогала им, а приехали новые соседи, мы с ними как-то, они не хотят на контакт идти, и, в общем-то, ну и ладно. Я думаю, что оно само по себе, конечно, за солями, за спичками, я не знаю, я не ходила никогда. Наверное, нет. Наверное, я бы не пошла
за солью, за спичками, потому что Героиня любимого в России сериала «Секс в большом городе». Да, собственно, все героини, они очень любят Манхэттен. Вот для Америки что это за понятие такое Манхэттен? так, ну вот к этому вопросу надо немножко подойти. Нью-йоркцы, они вообще сумасшедшие патриоты своего города. Так как любят Нью-Йорк нью-йоркцы, так его никто больше не любит. Люди там некоторые всю жизнь не были, и им это не надо. То есть Манхэттен — это в принципе такая часть только для нью-йоркцев. И люди, которые часто бывают там по каким-то своим надобностям, они, наверное, тоже какую-то эту имеют, питают. Так же, как вот я приезжаю в Питер, я обожаю Невский, для меня это важно, я это люблю, потому что я там жила. После того, как случилась вот атака, то есть нью-йоркцы, они вообще сплотились очень сильно вокруг своего города, и, конечно, там у них этот патриотизм вырос настолько, что просто никогда раньше такого не было. И сейчас и Блумберг, и Джулиани, бывший мэр, они, конечно, это очень хорошо подогревают. В общем-то, они очистили город. Город теперь стал меньше криминала, то есть раньше он был очень до Джулиани. Сейчас он чистый, сейчас он, в принципе, мало криминала там, и спокойно жить. И нью-йоркцы, они, конечно, еще даже больше любят свой город. Манхэттен, я не знаю, я там не была. Может быть, я приеду туда и влюблюсь тоже. Но больше, вот сколько я знаю остальных людей, для них Нью-Йорк — это город, просто город. И ну, вот один из таких городов, который, ну да, вроде бы надо как-нибудь повидать. Но я думаю, что Манхэттен — это большая часть вот именно для патриотов своего города, такая часть знаковая. Какие соблазны подстерегают в Америке женщину? Соблазны? Ну, это, конечно, шопинг. Потому что женщины у нас ходят шопать всегда, везде. И даже не потому, и они покупают вот эту обувь, вот эти красивые туфли, не потому что у них туфли нужны, а потому что вот именно вот этих у меня еще нет. Или там сумка, или там, я не знаю, что еще. Шопинг, конечно, большая часть. Наверное, второе — это дайнинг, то есть ходить по ресторанам, клаббинг для молодых, по клубам ездить. Я думаю, что вот такие развлечения, путешествия. Люди, где вот я сейчас живу, они более открыты к новому или вот к интернациональному, они открыты к путешествиям, и по роду деятельности они часто путешествуют. А для женщины, я думаю, что вот, наверное, шопинг на первом месте. Я думаю, что вот как я и здесь была, я знала больше об Америке, чем некоторые американцы. То есть у них каждодневная жизнь, свои карьеры, свои образовательные, дети, семья, какие-то проблемы, там, планы. Они живут своей полной жизнью. У них нет времени на то, чтобы следить, как там звезды. Ну да, ну там вот разводятся, ну там ребенок рождается. Ну такое повальное, это вот оно в новостях везде, но на самом деле, ну, люди смотрят, это молодежь, в принципе. А на самом деле у каждого настолько свои проблемы, и ты же отрываешь это время от себя, от своей семьи, от друзей. То есть, ну, они следят, как бы, что происходит, но так, чтобы там повально. Значит ли это, что американцы — это люди, которые сконцентрированы на семье, и что там счастливых людей больше? Это да. Насколько глубоко человек себя там понимает. И вот если бы вы меня спросили сейчас меня и раньше меня, я настолько вот научилась этому, и я благодарю. Книги я читала, эти передачи смотрела психологические, когда ты действительно понимаешь, что да, этот весь мир вокруг тебя, это все хорошо, это интересно, но ты здесь, чтобы себя развить на земле, чтобы развить какие-то качества, развить, ну, все знаем, где какие слабости есть. Чтобы, ну, если человек не общительный, как научиться общительности? Если человек очень скромный и застенчивый, не может там про себя рассказать, или там другие какие-то проблемы. То есть вот это вот развивать, то есть себя вот именно понять,
узнать, развить, и чтобы вот это вот полное счастье внутри, потому что это же известно, никто не может человека сделать счастливым, это внутреннее состояние. И я думаю, что там люди больше заглядывают в себя, они больше проводят время с семьей, они интересуются, что происходит, как это, что. То есть они вот именно направлены всю энергию больше-то вот на себя и на свое окружение. И оно, конечно, дает плоды, потому что люди-то там, конечно, когда вы видите вот американцев или иностранцев, которые путешествуют, их можно назвать самодовольные, там они не переживают там ни за что, потому что они знают, какие они есть и какие они не есть. То есть они знают себя, они счастливы с тем, какие они есть. Я думаю, что здесь вот эта оторванность, наверное, у меня даже была, что я стремилась там что-то делать снаружи, то есть... Как-то выглядеть в глазах окружающих. Да, вот больше показать, наверное, больше выглядеть, больше, может быть, вот кого-то удивить чем-то, чем на самом деле быть. Я поняла, что вы говорите, это очень интересно. И если бы действительно научились этому многие мои знакомые друзья, то, наверное, жить было легче нам всем. Я думаю, что да, потому что у меня вот подруга, когда я приехала через 7 лет, она меня спросила, я ее спросила, ты видишь разницу, какая раньше была и какая я сейчас? Она сказала, да, ты более спокойная, ты такая уверенная сама в себе, вроде бы и немного что изменилось, но вот, то есть я раскрыла свой внутренний мир. Если так сравнить, то это как вот, я думала, что это как кладовка, в которую человек боится залазить. Потому что кто его знает, что там будет. И в себя, когда заглядываешь, и вот ты видишь вот все, как оно есть, на каком уровне развития у тебя какие-то качества внутренние, там, устои или там понятия, чувства, к чему ты относишься, как. И это хорошо, когда ты понимаешь, что оно там есть. То есть у тебя такое отношение, вот ты ненавидишь вот какую-то часть или что-то в жизни, но ты это принимаешь, да, я такой человек. То есть ты не скрываешь это от всех, а говоришь, да, ну и что? Это потому что я такая. Или ты обожаешь что-то и говоришь, да, я это обожаю, мне это нравится, мне все равно, что другие думают. Получается, это рецепт, как стать счастливым человеком, да? Ну, рецепт счастья я прочитала очень давно, и, кстати, когда уже была в Америке. Значит, рецепт счастья, я им пользовалась, и мне очень понравилось, потому что я через полгода стала настолько более спокойной внутри. Первое — это быть честным с людьми, абсолютно 100% быть честным. Если человек не нравится, ну, конечно, там плохие вещи говорить не стоит, но если что-то не нравится, сказать об этом. Мне это неприятно, мне это не нравится, пожалуйста, не делай это. Ну, то есть вот не в себе копить, а вот быть вот как оно есть. Быть честным с Богом, то есть когда ты молишься, когда ты вот с чем высшим соприкасаешься, о чем ты просишь, это ты уже действительно первая как часть молитвы, это «прости меня за грехи», да? Ну, да. И то есть осознавать эти, да, вот я здесь не прав. То есть это уже быть честным с Богом, да, что да, я вот здесь вот сделала неправильно, вот я там на кого-то накричал, кого-то что-то обидел. То есть вот это все осознавать, то есть быть честным. И самое сложное, третье, это быть честным с самим собой, 100%. И если вот эти три хотя бы даже работать в этих направлениях, то действительно счастье внутри, оно вот будет вот позитив этот. Я думаю, что оно меня вот очень сильно поменяло. Получается, быть счастливым нужно просто очень много работать с собой, так? Дорогие зрители, мы сегодня узнали рецепт счастья. До свидания, обязательно увидимся.